вбиваю «выдать мне отчет» и получаю отчет о сне пациента, дальше его описываю, связываюсь с пациентом и с ним разговариваю. То есть что от пациента требуется? Надеть все по инструкции, скачать приложение, в приложении нажать кнопку «Старт». То есть на самом приборе кнопок не будет в одноразовом, поэтому он такой легкий, маленький, все кнопки в приложении в телефоне. Всю ночь он на Bluetooth передает информацию, утром пациент нажал финиш, и сразу все улетело, а прибор он выбрасывает. Второй раз нельзя использовать. Он дороже, как правило, этот метод стоит 30 тысяч и выше, но в этом и ценность, что он одноразовый, человек экономит время, не надо там лететь куда-то, делать диагностику. На моих лекциях сидят неврологи, и вот так вот, в смысле сон без датчиков на голове, вы про что? Пульмонологи, в смысле дыхание без датчика в носу? Ну, можно не верить, но пройдет время, это будет нормой, да. И на сегодняшний день, да, есть классификация диагностического оборудования, диагностических приборов для постановки диагноза апноэ, и ПЭТ-системы, они стоят обособленно. Есть полисонография, есть кардиореспираторная система, есть пульсоксиметрия, и отдельно стоят ПЭТ-системы. И по ним мы тоже можем ставить диагноз вполне себе, имеем право, не видя датчика. И мы можем видеть центральное апноэ, либо обструктивное, но не только по пальцу, больше по вот этой датчику, который на груди. То есть без него, скорее всего, прибор вам не выдаст центральное, либо обструктивное. Потому что нам нужно движение. Есть движение грудной клетки, либо нету. Есть храп, либо нету. Когда пациент поспал 1, 2, 3 ночи, мы потом можем считать данные, получить отчет о сне пациента. Что мы здесь видим? Мы видим, что compliance. Сколько часов пациент провел с аппаратом. Здесь в среднем он там 6 часов 24 минуты. Прекрасно, да? Если у него там было 100 остановок дыхания в час, то сейчас 1, зелененький кружочек. Как сидела маска? Утечка была ли допустимая, либо нет, насколько подходит, например, носовая маска, либо носоротовая. Тоже оцениваем, и если что, можем скорректировать. То есть пациентам мы иногда можем дать 2 и 3 маски домой, и они пробуют одну ночь с носовой, другую ночь с носоротовой. Иногда я использую носовую маску и тейпы на рот для того, чтобы все-таки иногда рот приоткрывается, а носоротовая маска, она всегда мешает спать. Многие любят носовую. Вот. И потом пациент приносит нам СИПАП, маски, мы анализируем данные, понимаем, какая маска ему больше подходит. Смотрите, представьте себе трубку, мышечная трубка, вот она.